Сегодняшнюю нашу встречу мы назвали «Мелодии старой пластинки». Для вас будут звучать музыкальные шедевры 30-40-х годов ушедшего столетия. Ах, эти добрые старые пластинки на 78 оборотов. Они достались нам от бабушек, дедушек, взяты у друзей и знакомых. И это своеобразное шипение нам и сейчас напоминает атмосферу того времени, когда эти мелодии были популярны. Твист, джаз, фокстрот, румба и танго, пронизанная нежностью, страстью, острым ощущением прекрасного, всем тем, что так щедро дарит жизнь человеку, способному любить. Нашу программу, дорогие друзья, мы начинаем одним из самых популярных танго в мире, автор которого уругваец, 17-летний юноша Херардо Родригес, работавший в кафе Монтевидео, даже представить себе не мог, что его сочинение обретет столь невероятную популярность. Представить себе советский музыкальный быт 30-х годов без танго просто невозможно. Рожденное в XIX веке в кварталах бедных иммигрантов Буэнос-Айреса, оно вобрало в себя музыкальную культуру многих народов. Танго запрещали, критиковали, но, несмотря на это, она пользовалась бешеной популярностью, зажигала чувства, эмоции и никого не оставляла равнодушным. Сейчас, дорогие наши зрители, мы с вами обратимся к творчеству выдающегося советского пианиста, композитора Оскара Строка, который написал более 300 танго и был удостоен титула
король танго. Свое первое автобиографическое произведение «Ах, эти черные глаза» композитор написал в 1928 году. Это было автобиографическое произведение. Композитор в это время находился в Риге и занимался изданием собственного журнала. И у него вспыхнул роман секретарши Лени Либман, ради которой он даже собирался бросить свою семью. Но роман оказался недолгим, а зато осталось удивительное музыкальное произведение. И уже другие влюбленные пары вплетают мелодию танго в историю своей любви.
Спасибо, дорогие друзья. А мы хотим предложить вашему вниманию еще одно произведение Оскара Строка, которое изначально называлось «Голубая рапсодия». Исполнял это произведение Петр Лещенко. Утесов Леонид Осипович услышал это произведение и захотел включить в свой репертуар. Но в то время Лещенко находился в стане врагов народа, и для того, чтобы исполнять его произведение, необходимо было несколько изменить текст или само название. Так появилась «Лунная рапсодия». Страж оберегала в парке нас, в тени ветвей пел соловей, и песня лилась, и ночь была ясней от блеска ваших глаз. Я помню лунную рапсодию и соловьиную мелодию. Твой профиль тонкий, голос звонкий, твои мечты, но где же ты? Звучи же лунная рапсодия, твой голос слышу в каждой ноте я. Твои улыбки звуком скрипки поют альты, я слышу ты. Счастья я ищу теперь снова. Вечер нам повторить бы лунные слова. Сыграй же лунную рапсодию, я напою тебе мелодию. Хочу, как прежде, жить в надежде, где будут петь нам соловьи. Не знаю, где ты и где твой дом, и как найти тебя на шумном нашем шаре на земном. Встает заря, и мне пора забыть о том, что может быть меня, и вспомнишь ты с трудом. Сыграй же лунную рапсодию,
прежде жить в надежде, где будут петь нам Тридцатые годы были, пожалуй, самым сложным десятилетием 20-го столетия. Весь мир был охвачен экономическим кризисом. Разразившиеся политические противоречия – все это привело к развертыванию Второй мировой войны. Но, как всегда, справиться с тревогами, заботами людям помогала музыка. И самые прекрасные произведения пришли к людям не со сценических подмостков, а с киноэкрана. В 20-е годы кинематограф носил прозвище «Великий немой». В 30-е годы он перестал быть немым, и он не просто заговорил, он запел. Лучшие песни тех лет были частью киномузыки. 1934 год. На экраны выходит кинокомедия «Веселые ребята», где главную роль исполняют Леонид Утесов, эстрадный певец, и артистка кино Любовь Орлова, пастух-музыкант Костя и служанка Анюта, которых принимают за известного дирижера джазового оркестра и известную певицу. Я думаю, что все присутствующие в зале смотрели этот фильм, а старшее поколение неоднократно. И все мы знаем, что музыку к нему написал Исаак Осипович Дунаевский. Прекрасные фильмы тех лет, которые озвучил этот композитор. Их, кстати, насчитывается 28. «Цирк», «Волга-Волга», «Весна», «Дети капитана Гранта», ну и другие фильмы. Они у нас в памяти. Прекрасная музыка звучит. И хочется сказать, может быть, не совсем это звучит, но тем не менее я скажу, что, возможно, знаменитая артистка Любовь Орлова и другие великие артисты, игравшие в этих фильмах, вряд ли бы достигли такой популярности, если бы не музыка Дунаевского. Потому что все их герои очень мало говорят, зато много поют. И под какую музыку?
но лишь одна из них тревожит на слабый сон. Когда любовь нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, и каждый вечер сразу станет удивительно хорош, и ты поймешь, как сердце тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить. Сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. И что не вечно под луной нельзя всю жизнь быть молодым, и сразу с первой сединою все развеется, как дым, снов золотым. Ах, эти дни былого счастья мы будем вечно вспоминать, и словно луч среди ненастья будем снова повторять. Опять, опять. Ты влюбился, промахнулся, встретил дамочку не ту, огорчился, оглянулся и увидел красоту. Разгорелся наш утюг. Каждый может ошибиться и с любимой мучиться, ведь недаром говорится, на ошибках учится. Разгорелся наш утюг. Не ревную я, тут и за это переменится, все равно мои никуда не денутся. Дорогие друзья, мы с вами насладились музыкой Исаака Иосифовича Дунаевского и вновь возвращаемся к танго. Музыкальное произведение, которое сейчас будет звучать,
пришло к нам из Франции, когда в начале 20-го столетия в крупных городах стали возникать танцклубы, танцевальные залы. Буквально блистали ими Париж, Лион, Марсель. Танго пели, танцевали, слушали повсеместно. А известной песни у нас в России, благодаря русскому переводу Бориса Дубровина и нежному, проникновенному голосу Майи Кристалинской, стало танго далекого 1934 года. Дождь стучит по крыше. Следующее танго установить очень трудно. Возможно, это середина 30-х годов. Родина его – Аргентина. Автор произведения Хосе Люкеси
Сам создал свой оркестр, сочинял музыку, сам исполнял эти произведения. Оригинальное название «Эспумадо шампань», что буквально в переводе означает «пена», «бурление пузырьков шампанского», на русский язык переведено чуть более экспрессивно «брызги шампанского». В 1936 году польскую эстраду взбудоражила мелодия короля танго Ежи Петербургского на стихи Зенона Фридвальда. Это было танго «Последнее воскресенье», которое в один миг и на долгие годы стало в Польше самым настоящим эстрадным хитом. Там герой, прощаясь со своей возлюбленной, готовясь к самоубийству, говорит ей: «Теперь не время искать оправданий. Все кончено. Пришел другой, лучше, богаче меня. У меня осталась к тебе единственная просьба. Дай мне это последнее воскресенье, и мы с тобой расстанемся навсегда». Но это было в Польше. Через год после сногсшибательной премьеры танго пересекает польско-советскую границу, чтобы стать настоящим хитом у нас. Это старинное русское танго, утомленное солнце, нежно с морем прощалось на стихи Иосифа Альвика.
этот час ты призналась, что нет любви. Мне немного взгрустнулось, без тоски, без печали, в этот час прозвучали слова твои. Расстаемся, я не стану злиться. Виноваты в этом ты и я. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты призналась, что нет любви. Утомленное солнце нежно с морем прощалось. В этот час ты призналась, что нет любви. Мне немного взгрустнулось, без тоски, без печали, в этот час прозвучали слова твои. Тридцатые, 40-е годы, время прекрасных мелодий и очень ярких исполнителей. Александр Вертинский. Он прожил очень трудную жизнь. Долгие годы в изгнании. Европа, Америка, Китай. 7 лет он ждал разрешения возвращения в Россию. А когда вернулся, то стал у нас на родине самым настоящим эстрадным кумиром. В нашей программе прозвучит произведение из репертуара Александра Вертинского «Ты успокой меня». И еще одно имя я хочу сейчас вспомнить с этой сцены. Это Клавдия Ивановна Шульженко. Я думаю, что это имя знакомо всем. Но мы ее в первую очередь знаем как исполнительницу военных песен. И она еще была создательницей джазового оркестра, ансамбля, скорее всего. И поэтому произведения, которые исполнялись ансамблем, в основном были с ее участием. Но сегодня в нашей программе прозвучат произведения из репертуара Клавдии Ивановны Шульженко «Андрюша» и мексиканская народная песня «Чилита». Эта песня обрела огромную популярность во всем мире, ее даже исполнял Пласидо Доминго. Ну, а сегодня все это поем мы, а вы получаете огромное удовольствие. Это шутка, что ты по-прежнему, по-старому моя. Не покидай меня,
Мне бесконечно жутко, мне так мучительно, так больно без тебя. Но ты уйдешь холодной и далекой, укутав сердце в шелк и шанжела. Не презирай меня, не будь такой жестокой. Пусть мне покажется, что ты еще моя. Не покидай меня, не будь такой жестокой. Пусть мне покажется, что ты еще моя.
учить не надо, она весела и рада, без денег и без наряда. По нраву чилите, лишь солнце сидите, а все кавалеры шикарней считают простого парня, что служит у нас в пекарне. Ой-ой-ой, ну что за девчонка, на все тотчас же слышит ответ, всегда смеется звонко. Но взрослые, если признаться, ее шутят, боятся. И шутит с нами, хохочет с нами, и будет члена в охрате. И шутит мы с нею сами, и шутит она над нами. Ой-ой-ой, ну что за девчонка, но все тотчас же слышит ответ, всегда смеется звонко. Ой-ой-ой, зеленые шины в деревне нашей прожили, другой такой черный. В нашей программе неоднократно звучит имя Леонида Осиповича Утесова, эстрадный певец, артист кино, создатель и руководитель джазового оркестра. Он первым из артистов эстрады был удостоен звания «Народный артист СССР». В исполнении его оркестра звучали замечательные произведения, в том числе знаменитые фокстроты. Какие вести, давно я дома не была. 15 дней, как я в отъезде, ну как идут у нас дела. Все хорошо, прекрасная маркиза, дела идут, и жизнь легка. Ни одного печального сюрприза, за исключением пустяка. Так, ерунда, пустое дело, кобыла ваша укурила. Но в остальном прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Алло, Паскаль, ужасный случай, моя кобыла умерла. Скажите мне, мой верный кучер, как эта смерть произошла? Все хорошо, прекрасная маркиза, все хорошо, как никогда. Чему скорбеть от глупого сюрприза, ведь это право ерунда. Справилось что? Пустое дело, а на конюшне сгорело. А в остальном прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Алло, Марсель, мутится разум, какой неслыханный удар. Скажите мне всю правду разум, когда в конюшне был пожар. Все хорошо, прекрасная маркиза, и хороши у нас дела. Но вот судьба, как видно из каприза, еще сюрприз преподнесла. Сгорел ваш дом с конюшней вместе, когда бывало все поместье. А в остальном прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо. Алло, Лука, сгорел наш замок, ах ты чего мне тяжело. Вы мне себя скажите
Скажите прямо, как это все произошло? Узнал ваш муж, прекрасная маркиза, что разорил себя и вас. Не вынес он подобного сюрприза и застрелился в тот же час. Упавшим мертвым у печи он опрокинул две свечи, упали свечи на ковер и запылал он, как костер. Погода ветреная была, наш замок выгорел дотла, огонь усадьбу всю спалил, потом конюшню он хватил, конюшня запертой была, и в ней кобыла темная, а у меня на сердце лета. Жонка нежная, душа полна любви и света. Скулы мои о ней, я буду думать только о тебе. В эту ночку я подарю тебе летит, целуя в точку. От самовара я и моя Маша, а на дворе совсем уже темно. Как в самоваре, так и песня наша, и месяц смотрит ласково в окно. Маша чай не наливает, а взор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша, а на дворе совсем уже темно. Ночка снежная, и у нее на сердце лето. Губы прежние, душа полна любви и света. Сердце мое нет, я буду думать только о тебе. В эту ночку я подарю тебе весь мир, целуя в щечку. У самовара я и моя Маша, а на дворе совсем уже темно. Как в самоваре, так и песня наша, и месяц смотрит ласково в окно. Маша чайку наливает, а взор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша, пусть чай пить будет до утра. Маша чайку наливает, а взор ее так много обещает. У самовара я и моя Маша, пусть чай пить будет до утра. Самовара я и моя Маша, прикуску чай пить будем до утра. Ну а сейчас, дорогие друзья, мы с вами обращаемся к творчеству американского композитора Ирлинга Берлина. Его музыка была символом киномюзиклов тех лет. Чик-ту-чик, щека к щеке. Так называется музыкальное произведение, которое мы сейчас с вами будем слушать. В 1934 году на экраны выходит фильм «Цилиндр», где великий танцор Фред Астер, к тому же великий певец, исполнял это произведение, якобы объясняясь в любви к своей партнерше. Это произведение, его исполнение обрело невероятную популярность. Оно даже занимало первое место в Америке. Ну, естественно, попадает и к нам в Россию, и его запели у нас. Обещание
Где же это место встречи небывалой красоты? Там сойдемся летним вечером, только я и ты. Где же этот перекресток? Поспеши, любовь моя, там останемся под звездами, только ты и я. Взглядом я стрелки часов тороплю. Тебя я люблю и жду нашей встречи. Знаю все дороги, если нет любви печальные пусты. В жизни редко исполняются мечты. Все равно мы будем вместе, я и ты. Где же это место встречи небывалой красоты? Там сойдемся летним вечером, Только я и ты. Где же это перекресток? Поспеши, любовь моя, там останемся под звездами, только ты и я. взглядом я стрелки часов тороплю. Тебя я люблю и жду нашей встречи. Знаю все дороги, если нет любви печальные пусты. В жизни редко исполняются мечты. Все равно мы будем вместе. Все равно мы будем вместе, все равно мы будем вместе, я и ты. композитора Скотта Джоплина, музыку которого покорила всю Россию. Ну а сейчас «Пасадобль» германского композитора Энрике Сантухини.
символ той эпохи, популярная Рио-Рита. Сердце очнулось от долгого сна, чувство опять разбудило весна. Хочется новый свет любви, счастье свое ты надейся и жди. Как утро прекрасно, сияет солнце и небо ясно, и запах сирени над городом в томлении плывет. Ожидание встречи, что подарит на вечер. Пою, не грущу я, а время так неспешно идет. Как сердце страдает, стучит в груди тревожно и часто, а это бывает, когда любовь не в силах молчать. Ой, голодный, держу я холодно, не может девчонка любовь свою ничем выдавать. Сколько придется кино впереди, ой, милый друг, ты скорее выходи. В парке оркестр заиграет опять, нас приглашают вновь с тобой танцевать. Придет скоро вечер, накинет пиджак мне на плечи, споет под гитару и ладушек подарит букет. Вся печаль забыта, и звучит Рио-Рита, любви нашей песня, и музыки прекрасный нет. Посмотри, весна какая, сколько влюбленных, смотри, какой симпатичный. Нет, наш Юра, лучше Юра. Вся печаль забыта, и звучит Рио-Рита, любви нашей песня, и музыки прекрасный нет. Рио-Рита, Рио-Рита, и музыки прекрасный нет. Вы правы, дорогие друзья, когда аплодируете так. Как она прекрасна. Это музыка 30-х, 40-х годов. На долю поколения того времени выпали тяжелые испытания. А сегодня мы особенно понимаем с вами, насколько эта музыка нужна была людям. Эти мелодии не обманывают. У них есть своя чистота, душевность, теплота и добрый юмор. Эта музыка непритязательная. Она помогала людям не просто выжить, а даже чувствовать себя счастливыми. Мы останавливаем нашу добрую старую пластинку, но не раз еще обратимся к ней, к этим прекрасным мелодиям, печальным и светлым, далеким. Привет,
Апогеева. Звукорежиссер Олег Крюков. Елена Лимаренко. Спасибо, дорогие друзья. Я думаю, что действительно сегодня был очень приятный, задушевный вечер. Спасибо за теплые аплодисменты, за ваши улыбки. И пусть всегда звуки музыки будут в наших сердцах. До свидания, друзья.